Так, всем привет! Второй день доделывал машину, все-таки я ее завел. Вот у меня выбило сальник, я менял. Не знаю, почему выбило. Вот прям вот под ремнем ГРМ есть штиф вала, который крутит масляный насос. Вот там есть сальник. Его выдавило просто, не знаю почему. Может газы, может быть сапун был забит, конденсат, не знаю почему выбило. Сейчас вот я проверял, газов сильных нету. Газов сильных нет. Вот крышка подпрыгивает, но она так и должна. Ой. Вот. Может сапун, может что. Вот сейчас завел, она тарабанит. Я ее часок-два даже потарабаню. Но у меня такая ситуация, что я проехал, выдавил сальник, я проехал без масла, километров 5 я проехал. И вот я боюсь, как бы не застучал шатун. Вот кто слышит звук, может быть шатун стучит. Если часа два она потарабанит и будет сильнее шатун стучать, то значит все беда, плохо. То, что вкладыши я без масла проехал, там все сорвало. Ну, буду надеяться на лучшее. Мне сегодня еще домой ехать 450 километров. Смотрите следующее видео, доехал я или не доехал до дома, до Пензы. Сейчас я в Рязани, буду ехать домой. Вот, с Божьей помощью, может, получится. Так, ну, в общем, в целом, что хочу сказать. Насчет того, что угробил двигатель, не угробил, это второй вопрос. Но первое, вот то, что я до этого видео снимал, как разобрать, как выставить метки ГРМ, как поменять сальник, как ГРМ назад поставить, как натянуть. Я вам все это в предыдущих видео показал. Так, если какие другие поломки будут чиниться, я обязательно тоже видео буду снимать. Вот такой вот транспортерчик, кому интересно. Ему в этом году 30 лет. Он почти мой ровесник. Но мне 40, а вот транспортеру 30 лет. Он еще огонь. Огонь, можно сказать, живчик. Так, все. Всем пока. Ставьте лайки, если понравилось. Надеюсь, что я доеду до дома.